Поедем сейчас за Хуйскварной. Посмотрим, что за мотоцикл. Очередная авантюра непонятная, со стучащим движком. Видосик приложу вчера, случайно чисто. Парнишку встретил, он продает. За 200 тысяч, вот, думаю, забрать. Вот сейчас на КТМе поедем до Москвы. Сейчас возьмем компрессометр. Что там, есть компрессометр какой-нибудь? Дэн, а маслометр нужно или нет? Маслометр? Да. Надо записывать блог. А то это... Потом будет все вспомнить. Хорошо, что не часто приходится ездить на чужих мотоциклах. Короче, вот приехали мы смотреть Хуйскварну. Да, в чем проблема? Вот такой вот мотоцикл. Приборка разбита. Это Швеция, но, блядь, он на августе собирался. Вот здесь вот немножечко. Вот с этого булочка. То ли с прокладки соплеют. А сколько в общем вообще проехал? Я на нем? У меня было 14, когда я брал, а сейчас где-то 37. Картинку погромыхивает. Ну что, будем мерить? Она же на холодном мерится, да? Компрессию? Да. Да я не знаю, ну завелся в принципе. На самом деле, поверь мне, не будешь ты ничего с сцеплением настраивать, Да. будешь ездить так, потому что ничего не изменится. Переключить вниз без сцепления, блядь, в принципе. Ну там Ну да. понюхать только, блядь. Ну да, да. А на этих мопедах, блядь, ну просто, вот кто у кого хаска есть, первый вопрос, как с нейтралкой? С нейтралкой. Уже не глядя, нахожу, ладно. Не, я нормально вот сейчас ездил, ловил нейтралку. Я говорю, подкатываешься когда, отпускаешь чуть-чуть сцепу, чуть газику, и тык, и она прям пыть. А он Леха катается. Короче, забираем мы эту Хуйскварну. Сломал. Не, он злой, я тебе говорю. Это, блядь, а когда он совсем, это здесь еще не стоковая звезда стоит. Это еще надо сделать тормоз. А звезда больше стоит? А, Звезда меньше стоит. меньше стоит? Сейчас зальем антифризу. Щуп, И повалим. Щуп надо снять отсюда. Есть чем? Не, Не надо, ты чё, последние усы отловишь. Вот это дадим. Это стайл. Щуп. Да. Здесь тоже, видишь, усы, блядь. Ну он возьми лучше оттуда, сними спереда. А мне, по-моему, они там в гараже целых пачка. Ну да, один щуп сейчас померим. А, тут Это горловину зальем, лишний сольем. поворотничек один Не надо, отвалился. Давай проверим, может там все есть. Бывает хуёво бросок. Прям тупёртый, а? Сам делал? Я сам ничего не делаю. У меня есть деньги, я плачу просто. Не, ну я к тому, что это не заводская эта функция. Не. Ну, кстати, Урбан, она на самом деле достаточно тихо с салона я ехал. Двери, конечно, громыхают, как ведра. Ну давай, все, береги. Спасибо тебе большое за общение. За то, Да что не, на самом деле не пожалеешь. крутой Просто- чувак. просто Даже если жалко. мотик говно, все равно я не жалею, что мы с тобой встретились.
Да нет, почему? Да, я думаю, не говно. Слушай, для своего возраста он вообще в охуенном состоянии. Ты тоже, но... Ну как бы да. Называется типичный Как мотордист. жена к этому относится? А мне это ебет вообще. Нет, ну просто, мне интересно. Вообще мне похуй, как к этому относится жена. Вот вообще похуй. Ну все, короче, проваливайте. Суета какая-то у меня, блин, я не могу. Это нормально. Руль подкусывает, чудок. Аж заваливается. Чуть-чуть есть, да. Вот это мотоцикл, а! Вот что я хотел за всю жизнь. Давай. Конечно же, мотоцикл очень сильно подрывает. Такая динамика на низах бешеная просто. Но вот несмотря на то, что я езжу на литровом ФЗ-1, в котором 150 лошадей, все равно этот мотоцикл, вот Husqvarna, настолько дарит эмоции, что просто не передать словами. Короче, заправляемся. Привезли мы Husqvarna. Вот такой вот агрегат. Едет, короче, 170 железно. Дальше загорается лампочка вот здесь вот. Вот. Так, что, подшипники рулевые закусывают, надо менять. Что еще здесь? Лапка отломана, приборка, тросик обогатителя. Ну и все, отмыть его, отпылесосить. Поворотнички тут по мелочи. Ну красивый, красивый. И рейсер высокий такой, да, стоит? Руль, смотри, насколько выше.